Это интервью мы записали еще в конце августа. С публикацией временили. Уж больные идеи Святослава Рудаева казались сомнительными. Но нет, депутат до сих пор стоит на своем. И даже собрал в интернете за это время армию единомышленников. Без малого 2000 человек тоже хотят, чтобы Путин стал царем России. Цифра каждый день растет. И да, это не розыгрыш. Все вполне исполнимо. Предложить людям верховной власти страны, которые имеют право на внесение изменений в Конституцию, согласно главы 9 нашей Конституции действующей, рассмотреть возможность введения в России конституционной монархии и избрать царем нашего государства Путина Владимира Владимировича, действующего президента России. Эту инициативу в Госдуму Рудаев хотел нести пешком на и с молитвой аж 2500 километров. Из небольшого сибирского городка Ишим депутат всерьез собирал крестный ход в Москву. Но получилось Кремля команду «Стоп». Челобитную попросили доставить более цивилизованным способом в виде интернет-петиции или законопроекта. У меня было достаточно плотное общение из патриархии, было в Кремлевской администрации, было и переписка, и личное общение. Так что сейчас Святослав собирает интернет-подписи и ведет агитацию за батюшку царя. Впрочем, его аргументы в пользу идеи Владимира на царство очень похожи на объяснение одной барышни из Иванова, ныне телеведущая, а когда-то активистки движения «Наши». Мы стали более лучше одеваться. Вот только Рудаевский вариант сформулирован более умно, шимбан, чем ее легендарное «более лучше одеваться». Страны. Именно при нем личное благосостояние граждан превзошло любые либеральные ожидания. Построено огромное количество дорог, мостов, реконструирована инфраструктура, огромные вложения в спорт, в социальные сферы. Его поддерживают, убеждают нас депутат-монархист, друзья-бизнесмены и средний класс. Ведь монархия – это новый уровень стабильности. Впрочем, рядовой электорат идеи Рудаева воспринимает как-то туговато. И не всегда понимает идеи монархиста. Да и к чему все эти перемены, если и так все ясно. Монархия, что она будет делать? Что это такое? Царь будет. Ну царь, будет. царь. А не, царь будет. такого нам не надо. Царь. И будет Путин, так он и так царь. Екатерина Подмарева для Настоящего Я Времени.